Вас приветствует арт-кафе «Господин Ветер». Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня у нас в гостях два совершенно замечательных молодых дарования. Это Ксения Кузнецова и ее супруг Лев Кузнецов. Ребята, здравствуйте. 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 Но очень здорово, что вы нашли время, выбрались к нам. У нас есть такая традиция в арт-кафе. Начинают всегда день знакомства, да, с песни. В таком случае мы споем самую новую для нас песню Ирины Левинзон. Часики на запястье так легко приручить, в них время нашего счастья стучит. Вот оно рядом где-то, скрипнула в доме дверь, но этим смешным приметам не верь. Наши уловки мелкие, время не циферблат, нельзя повернуть нам стрелки назад. Да и вперед не выйдет, время меняет курс, у нас только вдох и выдох и пульс. Нету времени тела, нету ни рук, ни глаз, и нет никакого дела до нас. Зверь неведомой масти в пыль перетрет века, он в часиках на запястье пока. Неумолимый идол, где твоя кнопка пуск? Спасибо за вдох и выдох и пульс. Часики на запястье так легко приручить, в них время нашего счастья стучит, стучит, стучит. Браво, спасибо. Ксения Кузнецова и Лев Кузнецов. Ребят, вы совершенно недавно, я знаю, стали лауреатами на фестивале в Праге «За туманом». Да? Фестиваль называется. Вот расскажите об этом фестивале. Честно говоря, я на многих фестивалях был, но вот на этом никогда не был. Я даже не представляю, как вообще там все это проходит. История возникновения такая, что несколько лет назад Татьяна Сизова, бывшая наша соотечественница, сейчас живущая в Праге, решила, что, занимаясь там, в Чехии, туристическим бизнесом, она организует экскурсии преимущественно для русских по Чехии, очень скучает по родным бардовским песням, которых в Чехии, разумеется, почти не поется. И решила организовать у себя на новой уже родине, да, в Чехии фестиваль. И на самый первый фестиваль в качестве гостя удалось пригласить Юрия Кукина. На следующем году, вот этим летом, к сожалению, когда Юрия Кукина уже не было в живых, фестиваль памяти Кукина получил имя по строчке из кукинской песни «За туманом». Замечательнейшее мероприятие в живописном месте, в замке на горе, замок Стршеков. Настоящий средневековый замок, в котором, напоминай, кто писал что? Вагнер писал оперу. Вот в так этом вот. самом замке, да. Да, некоторое количество делегаций из России, из Германии, разумеется, собственно, местных, чешских и откуда еще только не. Всего человек 200, наверное, примерно там собирается. И в течение выходных с пятницы по воскресенье поют друг другу песни. То есть это небольшой форум, 200 человек, да, это такой вот фестиваль прямо... достаточно домашний. Ох уж эти наши соотечественники, я вам скажу. Где бы они ни появились, там обязательно фестивали авторской песни возникают или какие-то литературные чтения. А я-то уж грешным делом подумал, что чехи вообще вдруг вспомнили, что у нас, в общем-то, родственные языки, и решили сделать вот такой подарок. Оказывается, нет, опять наши соотечественники. Ну, ладно, хорошо. Вот у меня такой вопрос. Но сейчас такое время наступило, или мне так кажется на самом деле,
что авторская песня с точки зрения формы музыкальной очень здорово развилась, вот. Но при этом случилась, на мой взгляд, произошла такая вот небольшая проблема, которая может со временем стать очень большой. То есть количество людей, пишущих, поющих, прекрасно играющих, растет, а количество аудитории резко сокращается. Я сейчас не беру там пивную самарскую молодежь там, или еще какие-то вещи. Я сейчас говорю о той аудитории, которая вот в ментальном смысле отвечает, так сказать, вот этому художественному направлению. Вот вам самим как как вы это ощущаете? И ощущаете ли вообще? Несомненно, ощущаем, да, действительно такая проблема есть. Но мы верим в лучшее. Я не знаю, как Лёва, я точно верю в то, что люди, которым интересна красивая музыка, хорошие слова, хорошие стихи, хорошая поэзия, конечно, будут всегда. То есть вы думаете, что аудитория, скажем так, продвинутая аудитория будет все-таки количественно расти? Потому что мне так вот уже кажется, лишь бы вот это удержать. Я достаточно много бываю на детско-юношеских фестивалях авторской песни, смотрю на школьников и там студентов-младшекурсников, которым это интересно. Они есть, и, слава богу, их много. То есть подрастает поколение, которое придет, что называется, вслед за нами, которое вот сейчас там школьного возраста, которые любят и слушают, и поют эту песню. Слава богу, они есть, и их много по всей стране. То есть нет ощущения, что такие локальные островки, там, допустим, как у Цывкиных, которые здесь были островки, конечно, да, но, слава богу, эти островки увеличиваются в размерах, да? И, главное, взаимодействуют между собой. То есть вот такой хороший мажорный тон в этой самой беседе. Замечательнейшие совершенно клубы самодеятельной песни в Сыктывкаре, в Ярославле, где только нет. Ну вот как раз они-то и жалуются, что все меньше и меньше приходит народу. Ну ладно, давайте мы о клубах поговорим чуть-чуть позже, а сейчас песня. Тогда песня из моих истоков. Песня на стихи Владимира Шелихова и музыку моего папы Юрия Шмалько. Коготками бьется страхи, где из вербного лукошка груши пахнут медом браги, где звенит ночное жало и комарик серебрится мне так сладко, так устала, так задумчиво, не спится. Слышу, зерна шевелятся, шорох поля, шорох крыши, тени рыщут, и гнездятся то ли птицы, то ли мыши. Слышу, как картошка из-под поля в рост стремится, фосфорические стебли пробивают половицу. В старом доме, что ночами рассыхается, по капле память детства и печали, надо мной встает, как цапля. Вот стрелу взяла лягушка, и смеется царь-девица, и ныряю я в подушку, чтобы в сказке очутиться. Ниже клюв и шея, над кроватью, над судьбою, над усталой моей и больною головой.
ночью скоро утро, грез последних по углам ютятся клочья. Браво. Вы даже вы не представляете себе, какой вы сейчас бальзам мне на душу пролили, и на сердце. Потому что Миша Шелихов – это мой однокурсник. Мы с ним вместе учились. Вот ведь. Интересный поворот. Тонка прослоечка. Очень тонка, да. Я, собственно, сразу вспомнила про эту песню. Вот по словам, хорошая поэзия. Это действительно, мне кажется, интересные стихи. Да, Шелихов, он вообще, он большой поэт. Он просто так получилось, что он из Белоруссии, и Беларусь в каком-то смысле сейчас вообще оторвана от российского литературного процесса. Это очень жаль. Там очень много хороших литераторов, да и родом оттуда и Шипилов, кстати говоря. Вот. Так что огромное спасибо за Шелихова. Ксения, вот вопрос к тебе. Для тебя занятие музыкой профессиональное увлечение? Я в том смысле, у тебя профессиональное образование или это вот хобби такое? Потому что в основном барды как это? Инженеры, физики, лирики, туристы, в смысле геологи. Мое образование, оно нечто среднее между профессиональным музыкальным и профессиональным педагогическим. То есть, проще говоря, я учитель музыки. Так, но все-таки профессиональная. Вот. Ну, можно и так сказать, да. Я все еще продолжаю учиться, должна сказать. Сейчас я получаю переподготовку именно как вокалист. Вот, и когда я таки доучусь, я надеюсь быть преподавателем постановки голоса. Вот как. Будем знать, куда посылать вообще молодых, талантливых людей. Так вот, вот все-таки о клубах. Вот мне очень, кстати говоря, интересует эта тема. Я знаю клубы из Ярославля, я знаю клубы из Сергиева Посада, я знаю фестивали, вот такие вот молодежные. Но у меня все равно ощущение, что количество вот этих вот клубов, оно не увеличивается. То есть вот удерживается какое-то некое пространство там, в том же Ярославле. Вот и слава богу, что оно удерживается. Но вот какого-то... Вот, чтобы... Вот чего не хватает в современном вот этом процессе, на ваш взгляд, вот как молодых людей, чего не хватает? Что нужно изменить? Чтобы вот это стало расти. Ну, я не говорю сейчас до тех пределов там, во времена Висбора, которые были, или там, во времена Высоцкого. Ну, хотя бы. Что не хватает? Вот я просто как представитель более старшего поколения спрашиваю вас. Мне не кажется, что рост просто количественный – это какая-то самоцель. Но, например, как вариант, мы сейчас, вот сидя здесь и создавая телепередачу, как раз отчасти способствуем этому росту, потому что телевизор – это, конечно, страшное орудие в этом смысле, в хорошем смысле страшное орудие. Да и телевизор-то мало уже стали смотреть, а хорошие передачи тем более. Ну вот, есть же правило «начни с себя». Вот мы здесь сейчас сидим, этому росту способствуем, и слава богу. Ага, то есть каких-то таких глобально-стратегических мыслей по этому поводу Я нет? сторонник, что почти все по возможности надо делать снизу вверх, от малого к большому. Сделай вокруг себя, а там уже, соответственно, будет и остальное. Понятно. Ксения, а ты как думаешь? Да я, пожалуй, соглашусь с этой позицией, потому что... Ну, слишком много нужно ресурсов для того, чтобы какую-то глобальную, да, сейчас историю из этого сделать. Дело в том, что я сейчас к чему это все говорю? Чтобы вернуть ту доминанту, которая была когда-то в отечественной литературе и в авторской песне. Да? То есть вот ту систему ценностей, которая доминировала. Вот. Просто мы когда говорили с разными людьми и с представителями разных поколений, мысль такая прозвучала: авторскую песню нужно вернуть. То есть ее нельзя заводить в рамки профессионального творчества. То есть как мысль, она очень хорошая на самом деле. Потому что что вынужден делать профессионал, когда он, допустим, берет в руки гитару? Он вынужден, так или иначе, быть ремесленником и думать о толпе. Ну, грубо говоря, а как people хавает? Не без того. Ведь по этому пути, ну, положа руку на сердце, пошла грушинская гитара,
Было дело. Было дело, да, помните, когда я сам присутствовал при этом, да, когда выбирались лауреаты, и прозвучала фраза, я не буду говорить от кого, текст был такой, что, ребят, ну, конечно, вот это вот талантливый человек, он талантливее, чем вот это, но вот этого гора примет, а вот этого нет. Именно так, именно по этому поводу в свое время Владимир Исаакович Ландсберг создал второй канал Грушинского фестиваля, как раз после того, как основной конкурс стал вот выражать вот эту позицию, что лауреатами считаются не те, кто хорош, а те, кто хорош на эстраде, вот конкретно на горе. Именно тогда вот он создал свой независимый конкурс, который через несколько лет стал своим собственным фестивалем «Второй канал» авторской песни. То есть вот мне кажется, если говорить вообще о стратегии, да, жанра, то как раз уход от шоу, да, вот от этого элемента, он может, кстати говоря, вернуть ту самую доминанту, которая присутствовала в авторской песне. Вполне возможно, как один из вариантов. И вот лично для меня, мне все равно, как воспримет человека гора, и сколько бы там тысяч на ней не сидело на этой горе. Я в данном случае больше переживаю за того, кто стоит на сцене. И за его личность, которая, в принципе, может и разрушиться от вот этого, да, восприятия или невосприятия горы. Она может разрушиться и от восприятия, и от невосприятия. То есть человек поставлен в некие рамки несвободы. Ну вот, то есть вот я так думаю. Но опять же, это с позиции моего поколения. Только не подумайте, что я против того, чтобы люди зарабатывали на своим творчеством деньги. Ни в коем случае. Я только за, чтобы барды жили, поэты, писатели жили хорошо и зарабатывали деньги. Вот. Но чтобы вот эта вот линия не стала доминирующей вдруг. Ну, это называется «пусть расцветают все цветы». То есть и то пусть существует, и это пусть существует. И, конечно, всегда будут те, кто, выйдя из нашей вот самодеятельной среды, потом подается в профессиональные эстрадные исполнители, как Розенбаум, который в свое время публично открещивался от движения КСП. Но я-то помню его еще как Александра Аярова. Вот. Но на самом деле и плохой пример, может быть, да, но, да, по крайней мере... Мне кажется, да, тут неудачное сравнение, поскольку все-таки Розенбаумов отчасти вынудили это сделать. Потому что сколько можно бороться с талантливыми людьми, да? Ведь, нет, но вы сами прекрасно видите и знаете, что какая-то внутренняя тоже такая вот существует нездоровая температура иногда, да, вот в творческих кругах, когда если человек яркий, с ним вдруг начинает бороться. Случается. Понимаете? То есть чем ярче, тем больше набрасывается. Вот. У вас не происходило такого в жизни? То есть вы не ощущали? Вроде бы, слава богу, да, рядом с собой пока не сталкивались. Ну, вам повезло, вы все-таки исполняете чужие песни, да, не свои. Вы популяризируете, и поэтому у вас есть... Да, у вас есть свои щиты, которые под название которым авторы, написавшие эти песни, которые будут, конечно, всегда, так сказать, сдерживать эту атаку. Вот. А вообще сложно в конкурсах трудиться? Да, очень много зависит от атмосферы. Как правило, допустим, люди, которые сидят и слушают, то есть, вот, например, в зале очень редко бывает просто публики, да? Очень много конкурсантов, которые всегда вот сидят и слушают. Вот мы к этой опять проблеме-то, да? И опять вернулись. Кого же больше там в зале сейчас аудитории или тех, кто сами поет и пишет? Вот. Конечно, хотелось бы, чтобы аудитория была, да, потому что работать вот на публику, состоящую из твоих же соперников, не то чтобы не получается, это несколько сложнее, потому что очень сложно их выудить из ситуации конкурса. Они в этот момент очень сильно настроены на Они не расслаблены, да. они думают, ага, ошибется сейчас Лев там, ошибся, ну, слава богу, сейчас вот какой-нибудь член жюри ему оценочку-то занизит. На самом деле сложно — это немножко неточное слово. Не то чтобы сложно, это просто совершенно другое умение. Как в той присказке, что на соревнованиях по плаванию в соляной кислоте побеждает не тот, кто лучше плавает, а тот, кто лучше плавает в соляной кислоте. Так и тут. На конкурсах побеждает не тот, кто лучше песни поет, а тот, кто лучше песни поет на конкурсах. Это перекликается с нашим предыдущим обсуждением, кстати, про гору. Ну да, и плюс ко всему здесь уже идет конкурс не среди талантливых людей, а среди песен, непосредственно произведений.
Вот, отдельно взятое произведение, насколько оно может, да? То есть никто не измеряет глубину твоего таланта, а потом еще проблема-то в том, что можно задрать планку так, что под ней будут все ходить и ее не замечать. Вот, это тоже проблема конкурса. Ребят, у нас осталось совсем немного времени, а песню «Я живу среди птиц» мы так и не услышали. Я живу среди птиц на высокой горе. Подо мной океан, надо мной океан. И как птицы пою я на ранней заре, когда солнце разбудит туман. Я живу на краю, я дышу на краю. Очертания тумана пытаюсь понять. Я на птичьем наречии теперь говорю. Я почти научилась летать. А ночами, как призраки древних огней, этот древний туман возникает во мгле. Он великие тайны поведает мне о далекой забытой земле, где долины цветут и темнеют леса, где живут полубоги с глазами людей. Мне так хочется вслушаться в их голоса, в их глаза голубые глядеть. Я когда-то жила в той далекой стране. Я бродила в лесах, я плыла по реке. А теперь я одна и живу, как во сне, и на птичьем пою языке. Я хочу рассказать, что поведал туман, прорицатель, хранитель воды и небес. Но внизу океан и вверху океан, а я здесь, а я все еще здесь. Сколько в тайных бесед не вели мы вдвоем. Исчезает туман с приближением дня, но в далекой стране он заплачет дождем. Это тихая весть от меня. Я живу на краю, я дышу на краю. Очертания тумана могу я понять. Я на птичьем наречии теперь говорю. Я почти научилась летать. Ксения Кузнецова и Лев Кузнецов. По-моему, мы прекрасно... И песни Ирины Левинзон. Да. А по-моему, мы прекрасно провели сегодня время. Спасибо вам. Спасибо. Ну что ж, пора прощаться, дорогие телезрители. До новых встреч. Смотрите «Арт-кафе», господин Ветер.